Добрый день, дорогие первоклассники! Меня зовут Ирина Николаевна, и я сегодня проведу урок математики. Громко прозвенел звонок. Начинается урок. Открываем тетради, записываем число. Классная работа. Телеурок. Выполните минутку чистописания. Запишите числа от 1 до 10. Рассмотрите ряд чисел. Найдите лишнее число. 10. Почему? Двузначное. Обведите его. Соедините линиями пары чисел так, чтобы их сумма была равна 10. Проверьте. На экране записано несколько примеров. Посмотрите, подумайте, какие трудные примеры отметьте галочкой, а легкие, на ваш взгляд, примеры выпишите и решите. Какие примеры и почему вы отнесли к легким? Правильно, слагаемые меньше 10, а результаты или меньше, или равно 10. Начинаем считать после десятка, и сумма больше 10, но нигде не переступаем через 10. Проверьте, какие примеры вы посчитали трудными. Верно, эти примеры мы еще не решали. Вы хотите научиться решать такие примеры? Вот какая же цель стоит перед нами сегодня на уроке? Учиться складывать однозначные числа с переходом через десяток. Ребята, тема нашего урока – общий прием сложения однозначных чисел через десяток. Сегодня на уроке мы узнаем алгоритм сложения чисел с переходом через десяток. Научимся складывать однозначные числа с переходом через десяток и сможем применить изученные знания в жизни. Итак, вернемся к нашим трудным примерам. Как же нам найти результат? С помощью таблицы, по линейке, по пальцам. Линейку мы с собой всегда носить не будем. Пальцев нам не хватит, а в таблице сумма только до 10. Как же быть? Может, нам поможет наборное полотно и модели этих чисел? Нарисуйте в тетради 8 синих кружков и 6 красных кружков. А сколько нам не хватает у 8 до 10? Где их взять? Нужно дополнить число 8 до 10. Заберем двойку из числа 6. Значит, нам нужно второе слагаемое 6 разбить на части. А на какие? Их несколько, но мы возьмем 2 и 4, чтобы добавить к 8 до 10. Потом добавим 4, то есть сложим по частям. Получится 14. Ребята, также с помощью графической модели можно объяснить сложение однозначных чисел с переходом через десяток. Каким способом можно сложить 9 и 7?
На графической модели видно, что первое слагаемое 9. Надо дополнить до 10. Для этого разобьем второе слагаемое на две части, одна из которых равна единице, так как 9 плюс 1 равно 10. Значит, 7 – это 1 плюс 6. Выполним сложение по частям. К 9 прибавить 7. 9 плюс 1 плюс 6. 10 плюс 6 равно 16. 9 плюс 7 равно 16. Можно сложить эти числа по-другому. Второе слагаемое 7 можно дополнить до 10. Для этого первое слагаемое разобьем на две части, одна из которых равна 3. Следовательно, 9 – это 3 плюс 6. Выполним сложение по частям. 7 плюс 9 равно. К 7 добавим тройку, а затем прибавим 6. 10 плюс 6 равно 16. Посчитали? А теперь отдохнем и физкульт-минутку проведем. А теперь на месте шаг. Выше ноги. Стой. Раз, два. Плечи выше поднимаем, а потом их опускаем. Руки вперед перед грудью ставим. И рывки мы выполняем. 10 раз подпрыгнуть нужно. Скачем выше, скачем дружно. Мы колени поднимаем, шаг на месте выполняем. От души мы потянулись и решать примеры. Все дружно вернулись. Молодцы! А теперь составим алгоритм сложения однозначных чисел с переходом через десяток. Чтобы сложить однозначные числа с переходом через десяток, необходимо до 10 добавить одно из слагаемых, а затем прибавить оставшиеся единицы. Посмотрите на экран. Нам надо к 9 прибавить 4. Как к 9 синим кружкам прибавить 4 красных? Сначала дополним 9 до 10. Сколько еще осталось прибавить? 3. Почему 3? Записать это можно так. 9 плюс 4. 10 плюс 3 равно 13. К 6 прибавить 6. Первое слагаемое 6. Ему недостает до 10 4 единиц. Поэтому второе слагаемое разбиваем на части 4 и 2. Добавляем к 6 сначала 4 и получаем 10 единиц. А потом оставшиеся 2 единицы. Ответ 12. К 4 прибавить 8. Первое слагаемое 4. Ему недостает до 10 6. Поэтому второе слагаемое 8 разбиваем на части 6 и 2. Добавляем к 4 сначала 6 единиц и получаем 10. А потом оставшиеся 2 единицы. Ответ 12. Сделаем вывод. Складывать однозначные числа с переходом через разряд удобно по частям. Сначала дополняя первое слагаемое до 10. Решите самостоятельно примеры. Впишите буквы в таблицу, и у вас получится слово. Проверяем. 8 плюс 7 равно 15. 8 плюс 8 – 16.
К 9 прибавить 8 – 17. К 9 прибавить 5 – 14. К 9 прибавить 2 – 11. К 6 прибавить 6 – 12. К 8 прибавить 5 – 13. Расставляем буквы. И у вас получилось слово «молодец». Оцените себя, нарисовав на полях сигнал светофора. Зеленый цвет. Было легко, справился без ошибок. Желтый. Есть затруднения, нужно еще поработать. Красный. Трудно, нужна помощь. Ребята, давайте подведем итог нашего урока. Сегодня на уроке мы с вами узнали алгоритм сложения чисел с переходом через десяток. Научились складывать однозначные числа с переходом через десяток. И теперь можем применить изученный материал в жизни. Телеурок. Домашнее задание. Рассказать нужно дома маме, как складывать однозначные числа с переходом через разряд. Наш урок окончен. Спасибо вам за работу. До свидания. До новых встреч.